Слава Богу, я приветствую каждого, кто присоединяется. Это очень здорово, что ты нашел или нашла время, чтобы уединиться и послушать то, что хочет прямо сейчас сказать тебе Дух Святой. Дух Святой говорит прямо сейчас в твой дух. Принимай, будь очень внимателен или внимательна каждому слову, потому что это говорю не я, не Снежана Шумейко, да, на правах рекламы скажу, но прямо сейчас говорит Дух Святой, потому что Его помазание на мне, Божье помазание, то помазание, которое на Иисусе Христе, оно на каждом служителе, на рожденном свыше человеке, на дитё, на ребенке Божьем. Поэтому просто принимай, что в твою жизнь приходит такое же самое помазание. Прямо сейчас скажи: я дитя Божье, на мне Дух Святой, я рожденный от Бога, во мне такое же самое ДНК, как у самого Бога. Нет ничего, что может отделить меня от Божьей любви, от Божьей заботы. Во мне божественная природа. Я могу сделать все в укрепляющем меня Иисусе Христе. И все вышесказанное было на основании Писания. Поэтому мы ничего не прибавили и, возможно, даже убавили что-то. Не до конца сказали, что мы ходим в победе, что Бог приготовил для нас триумфальное шествие. Он ведет нас к успеху, к счастью, потому что это все благодаря завершенной жертве Иисуса Христе, той работе, которая была проделана на кресте. Мы должны пользоваться этим, то есть использовать это на благо нам, а не вспоминать как исторический факт. Поэтому просто прими, что уже все сделано для твоего достижения, для достижения, имею в виду, для достижения твоей цели во имя Иисуса Христа. Принимай, что Бог с тобой, Он сейчас находится посредине всех твоих жизненных путей. Это трудности, это моменты радости, это пока ты учишься в каком-то учебном заведении, Бог помогает тебе сдавать экзамены. Если ты сейчас на работе, как-то коллектив еще не сложен и не слаженно работает, и где-то какие-то давления, Бог это все видит. Не думайте, что Бог закрыл глаза, и Ему все равно. Вот только по воскресеньям нужно меня славить и поклоняться, слушать проповедника, а дальше ваша, знаете, бытовуха меня не интересует. Нет, мы же верим, что Бог везде сущий, да, 24/7. То есть, оказывается, когда мы встаем, Дух Святой уже улыбается тебе, Он ждет тебя, Он хочет, чтобы ты с Ним первый поздоровался. Мы же верим, что Дух Святой, Он нас никогда не покидает, Он живет в нас. Поэтому, оказывается, если с нами всегда Бог, если в нас живет Дух Святой, значит, мы можем смело идти к нашим целям. И тема сегодняшняя: никогда не сдавайся, потому что Иисус Христос, Он никогда не сдавался. Павел, проходя через все трудности, он не сдавался. Мы разберем это детально, с местами, с Писаниями, но перед этим хотела процитировать Альберта Эйнштейна. Он говорил, что мой успех не из-за того, что я такой умный, а потому что я долго не сдаюсь при решении задачи. То есть человек сам себя может сделать успешным механическим способом, просто всего лишь навсего надо не сдаваться. Но вы представляете, чего может достичь верующий, который верит, что в нем живет Бог, который имеет такую, знаете, божественную природу, имеет божественные способности. Тем более можем мы достичь большего с Иисусом Христом. И это написано Филиппийцам 4:13. «Все могу в укрепляющем меня Иисусе Христе». Все могу пройти, все трудности, все сомнения, все колебания, все бури, все штормы. Потому что когда кажется, что все идет не так быстро, как хотелось бы, и ты смотришь вперед и понимаешь, что все, сил больше нет. И хочется все кинуть, бросить. И вообще приходят мысли: наверное, это не от Бога. Потому что если было бы от Бога, то все не было бы так сложно. И это имеет... Иногда люди так думают, потому что если логически подумать, то все, как говорится, сходится. Почему Бог, некоторые думают, почему Бог посылает трудности, почему Бог это допустил, а вот, наверное, я где-то согрешил, и вот какой-то результат пришел в моей жизни. А это Бог хочет меня научить, проучить, и все в таком духе. Давайте рассмотрим пример Павла и Иисуса Христа. Сколько побивали
Павла палками, камнями, да, 49 по 9, ну, в общем, очень много раз его побивали. Сколько раз он пребывал в кораблекрушении, да, несколько раз он претерпевал кораблекрушение, сколько раз его там выгоняли за город, сколько раз он сидел в темнице. То есть это были неблагоприятные условия, чтобы Павел нес добрую новость, Евангелие. И что, разве это было не воля Божья, чтобы Павел доносил до края земли весть об Иисусе Христе? Нет, это была воля Божья. Но были определенные трудности, и написано, что Бог сказал, что достаточно благодати, чтобы это проходить. Слава Богу, Павел не подумал, все, это не воля Божья, чтобы я шел и проповедовал, поэтому останусь дома, никуда не пойду. Если бы Бог хотел, Он бы послал своих ангелов, они бы носили меня на руках, я бы не прикасался, не знаю, к земле, и тогда бы это точно я понимал, что я в воле Божьей. Но на самом деле было все не так. И это я привожу вам пример, чтобы, знаете, некоторые отрезвились, что когда ты даже посередине воли Божьей, ты делаешь все по Писанию, все по Библии, и тут откуда ни возьмись берутся какие-то трудности, сопротивление, давление, и ты думаешь, все, если бы Бог хотел, Он бы это все отсек, и я был бы в шоколаде. Но не всегда так получается. Идем дальше. На примере Иисуса Христа. Помните, что Иисус делал? Он исцелял больных, Он выгонял бесов, Он воскрешал людей, Он бурям говорил «утихни» и повелевал штормом. Разве Иисус не был в воле Божьей? Подумайте. Конечно же, Он был. Иисус согрешил перед этим или вообще в течение своей жизни? Нет, Он не согрешил. То есть, в принципе, вообще не было причин на Иисуса оказывать какое-то давление, либо делать дискомфорт Его служению. Но, тем не менее, даже Иисус, безгрешный, имеющий силу Божью, будучи просто в центре Божьей воли, Он все равно соприкасался с определенными трудностями. И в Матфея 8 главе, сейчас прочитаем один эпизод, я хочу, чтобы вы просто представили. Вот Иисус, значит, полон силы Божьей, делает дела Божьи, чудеса, знамения, делает то, к чему его призвал Бог. И вот он говорит, что ему нужно переправиться на другой берег. И в 24 стихе пишется: «И когда вошел он в лодку, за ним последовали ученики его. И вот сделалось великое волнение на море». В другом переводе написано, что внезапно, откуда ни возьмись, так что лодка покрывалась волнами, а он спал. Тогда ученики его, подойдя к нему, разбудили его и сказали: «Господи, спаси нас, погибает». И говорит им: «Что вы, боязливы, маловеры?» Потом, встав, запретил ветрам и морю, сделалась великая тишина. Люди же удивлялись, говорили: «Кто это? Что и ветры, и море повинуются ему». И когда он прибыл на другой берег, в страну Гергесинскую, его встретили два бесноватые, вышедшие из гробов, весьма свирепые, так что никто не смел проходить тем путем. То есть Иисус, мы прочитали такой большой отрывок, чтобы вспомнить, как это происходило. И на самом деле тут каждый стих настолько важен, что первое, Иисус, Он был на миссии, то есть Он шел служить, точнее плыл на лодке служить людям, то есть это воля Божья, мы уже поняли. Дальше, смотрите, даже у Иисуса в лодке, откуда ни возьмись, наступил шторм, поэтому можно сделать вывод, что это была не Божья воля, если бы Бог хотел, Он бы так гладенько все постелил. Нет, давайте не сбрасывать дьявола со счетов, и даже и просто природные явления, условия, что не каждый раз, когда ты встречаешься с какой-то трудностью, нужно все, развернуть свою лодку и поплыть обратно на берег и сказать: нет, это не от Бога. Но Иисус сказал, сказал ученикам, что вы боязливы и маловерны. То есть
ученики засомневались, что Бог их может провести от точки А до точки Б. Мы не маловерные, мы люди веры. Мы знаем, что мы поставили цель, и невзирая на все преграды, условия, трудности, бури, мы не скидываем ответственность с себя, мы не пинаем, не скидываем все на Бога, я имею в виду камни в Божий огород, что вот почему ты послал шторм. Нет, мы такого не делаем. Мы делаем, как делал Иисус. Кто для вас Иисус? Для меня это пример. Пример для того, как выходить из любой трудности. Во время служения людям, я имею в виду, глобальное служение, во время бизнеса, если там тебя конкуренты атакуют, какие-то сложности, если там, не знаю, друзья говорят какую-то неправду, клевету, что я делаю? Замыкаюсь, как там поется в той песне, пойду у садочек наимся червячьев, да, обижусь, покажу демонстративно, что вы меня обидели, я разворачиваюсь, и не хотите со мной дружить, не надо. Нет, мы не такие, мы идем до конца, мы не обижаемся, даже если что-то говорят, мы идем и разбираемся, мы как Давид, да, с Голиафом, мы идем проблеме, сложности, трудности навстречу и говорим Голиафу, как он ляжет, как его тело склюют эти там полевые птицы, и мы говорим, что будет с нашим врагом, потому что мы знаем, кто за нас. У нас тот, кто сильнее того, кто в этом мире. И смотрите, как делал Иисус. Иисус встал, и Он сказал, Он запретил ветрам и морю, и сделалась великая тишина. Посмотрите вот на этот классный принцип, что вы понимаете, да, природное явление, такое как шторм, это не просто там, знаете, слепой дождик или как там куриный дождик покапал и, ничего, там пройдет. Нет, это было реальное, могло привести там к кораблекрушению, это люди могли утонуть, но Иисус, во-первых, вначале написано, что Он спал. Я очень радуюсь за таких людей, которые могут не обращать внимания на посторонние звуки и спать, но здесь это были не просто посторонние звуки, это было действительно жесткое давление, такое сопротивление, которое действительно нужно обладать сильной верой, что Бог за меня охраняют ангелы, я знаю, что Бог со мной. И если пришла такая трудность, то мы говорим своему Голиафу, своей буре: умолкни, разойдись, расступись, а правда восторжествует, а Бог за меня, а я все могу в укрепляющем меня Иисусе Христе, а никакое оружие, сотворенное против меня, не будет успешно. То есть, когда мы вооружаемся такой верой, когда мы сами начинаем верить, что мы что-то можем в этом мире, то тогда и приходит по вере вот эта божественная благодать на тебя. И ты реализуешь все планы. И смотрите, во время этого были трудности, были проблемы на пути, но мы можем им противостоять и говорить, что с ними будет, а не искать пути отхода. И мы не возвращаемся, откуда пришли, и такие говорим, наверное, Бог не хочет, чтобы мы исцеляли, либо служили. Не хочет, и не надо, пойду обратно домой. Нет, мы не такие. Смотрите, враг говорит, что ты не добьешься успеха. Бог же говорит, все возможно со Христом. Это сказал Сергей Беспалов. Сегодня листала ленту Фейсбука и попала на эту такую классную формулировку, но все возможно со Христом. Если дьявол говорит, что да посмотри ты на себя, да у тебя ничего не получится, это не про тебя, это мысли не от Бога, это мысли врага. И хотела привести такой пример. То есть, если взять какую-то плоскость, например, это гора, да, и вот ты карабкаешься, и вот дошел до середины. И если посмотреть вниз, то легче обратно пойти вниз, да, без препятствий, без сопротивления, чем все-таки продолжать свой путь вперед. И смотрите, и вот на вот этой точке оказывается, это, знаете, как говорят, переломный момент. И вот сюда было легко идти. У нас кто-то ходил в походы, в путешествия, там, с рюкзаками, с палатками, или вообще, да, то есть ты сначала такой идешь, там, в припрыжку, шутки, говоришь, там, шутишь, потом тебе
живешь тяжелее, ты уже меньше говоришь, еще меньше. И доходит такая вот точка, ты уже думаешь, что, может быть, не надо никуда идти, может быть, уже домой, там, на земле лучше. Но вот здесь, вот посередине, то есть, да, вы поняли, да, это горка, и нам нужно дойти до конца. И вот этот момент, это как момент ответственности. Ты будешь, вот сюда ты дошел своими силами, но дальше уже сил нету. И вот здесь стоит вопрос. Ты воспользуешься силой Божьей, благодатью Божьей и скажешь, что и все могу в укрепляющем Иисусе, и я пойду дальше, я заберусь на эту гору, несмотря на все трудности. И вы знаете, что Иисус Христос, Он уже подготовил, знаете, эти источники, родники, если ты все-таки дашь свое согласие, Бог, теперь все, мои силы вот здесь иссякли, я хочу идти дальше с твоим навигатором, с твоим компасом, с твоей силой, с твоей Божьей благодатью, дай мне свой источник подкрепиться. Ну, открой, я хочу питаться, да, живой водой, я уже, все, уже моя бутылочка закончилась, хочу теперь от тебя питаться. И вот с этой точки вы просто, если вы вот смиритесь перед Богом, отдадите Богу возможность влиять на вас, то с этой точки уже пойдет гораздо легче вам в жизни. Откроется не то, что второе дыхание, откроется божественное дыхание. Это будет как глоток свежего воздуха. И вы поймете, что, оказывается, выплачивать кредит не своими силами, а Божьей, заручаясь Божьей поддержки, намного легче. Потому что человек, который нагрузил себя 10 работ, чтобы выплатить один кредит, может просто не выжить, я имею в виду и физически, и морально, просто будет уже ни жизнь, ни в радость, ничего. Но просто попросить, будь, конечно же, верным там, в десятине, в даянии, открыть, получить Божье откровение о сении и жатве, спросить у Бога вообще Божьей мудрости. Господь, я вот попал в эту ситуацию, в этот кредит, в эту проблему, в этот долг, помоги мне решить. Моих сил не хватает, потому что моих сил хватает только опять взять другой кредит, чтобы перекрыть первый, либо моих сил хватает просто уйти с работы и найти какую-то легче, просто сидеть там дома, ручки собирать. Но нет, в тебе заложен огромный потенциал. Ты лидер, ты руководитель, ты замечательный исполнитель своей работы. Тебе Бог дал все таланты, чтобы ты справлялся со всем, что ты хочешь, с твоими целями. Поэтому принимай, когда ты идешь на гору, не карабкайся только своими силами, а принимай Божью силу, Божью благодать, Божий потенциал и настрой себя на победу со Христом. Верь в победу, и ты победишь. На пути Господь тебе уже приготовил и подсказки, и помощь, и сверхъестественные источники благословений могут открыться, если ты не будешь говорить: да, я сам знаю, я сам лучше знаю, как мне рассчитаться. Бог там, я здесь, кредиты вот здесь. Все, мне больше не надо, я сам знаю. Если ты так будешь говорить, то своими силами до конца горы, не знаю, только мертвый может прийти. Я имею в виду, что своими силами мы не всегда можем прийти к тому результату, точнее, можем прийти, но просто уже физически сил не будет. Я надеюсь, вы поняли, к чему я говорю. И во 2 Коринфянам 2:14 говорится: но благодарение Богу, который всегда дает нам торжествовать во Христе, и благоухание, познание о себе распространяет нами во всяком месте. И здесь вот первая часть этого стиха мне понравилась. Но слава Богу, кто всегда дает нам торжествовать во Христе. Смотрите, всегда — это значит на любом этапе жизни. И в начале, и в середине, и в конце. Божья благодать, она равномерно распределена, чтобы ты подошел и пользовался этим. Поэтому, смотрите, здесь нужно понимать, что для тебя вот этот Божий источник, Божий потенциал, он всегда открыт. Просто иногда нужно провести больше времени с Богом, иногда нужно просто остановиться и перезагрузиться, понять вообще, в какую сторону ты идешь, надо тебе туда идти, не надо, и как Бог видит твою дорожку. Но я верю, что Бог видит только, чтобы ты шел вперед. Знаете, как кое-кто там, Сталин говорил, да, ни шагу назад. И
Бог тебя поднимет с любой точки. Дальше торжествовать. Бог даст тебе торжествовать, да, то есть там в другом переводе пишется идти в триумфальном шествии. Ты никогда не будешь поражен, если ты будешь перед собой иметь цель Божью, если ты поймешь, что ты вооружен Божьей силой, что за тебя сражаются сами ангелы, что все воинство ангелов, оно за тебя. Бог послал своих служащих духов, то есть ангелов, чтобы они тебе помогали. То есть пойми, что ты не один, ты не борешься против мира один. И, конечно же, есть условия. Мы прочитали благодарение Богу, который всегда дает нам торжествовать во Христе. Здесь главное понять, что ты будешь всегда ходить в победе, если ты будешь всегда во Христе. Ходить всегда во Христе — это не с крестом ходить и думать: все, вот Бог со мной. Или крестик повесить и ну вот все, Бог со мной. Крестик — это хорошо, но этого недостаточно. Это, можно сказать, как напоминание, что да, Бог с тобой. Как вот у нас обручалка есть, у кого есть, слава Богу. Это же обручалка, это ж не значит, что вот она там жена, либо муж. Нет, это как знак, что ты там в супружестве состоишь. Это как знак. Так же самое и крестик. Я ничего против крестиков не имею, у меня у самой есть крестик, но ни крестик, ни наличие там Библии при тебе, либо там эти, знаете, значки есть на торпеде, на машине, не они оберегают, да, а твоя вера. То есть Бог тебя оберегает. Вот, поэтому смотрите, во Христе. Во Христе это в понимании, кто ты, во-первых, кто Христос для тебя, кто ты во Христе, кто ты для Христа, что ты ценное дитя, искуплено драгоценной кровью Иисуса Христа, что ты любимое дитя Божье. И все благословения, вся защита, все благоволения Божьи уже на тебя, его не нужно зарабатывать. Слава Богу. Поэтому все могу в укрепляющем меня Иисусе Христе. Мы не сдаемся на полпути, как Иисус доплыл там, не знаю, посредине речки, увидел штормы, ой, что-то погода, тучки, все, возвращаемся, сворачиваем удочки, возвращаемся обратно. Павла один раз побили, он такой: все, я больше туда не пойду, оно мне надо, лучше буду дома сидеть. Нет, мы люди веры, достаточно благодати, мы будем идти вперед, мы будем перебираться с одного берега на другой, мы будем побеждать наших Голиафов, и даже если они больше, чем мы в 35 миллионов раз, наш Бог в 35 миллионов раз больше этого Голиафа. Просто ухватитесь за это, что Бог за вас. Он любит тебя как свое самое драгоценное дитя, любимое дитя. Если у вас есть дети, вот что бы вы отдали за своего ребенка? Я думаю, все на свете. По крайней мере, так говорила моя мама мне когда-то. Вот, поэтому никогда не сдавайтесь. И вот пример хотела еще привести с Томас Эдисон. Он сделал очень много таких открытий, которые он сделал, много хороших открытий, создал монограф, такую лампу накаливания с угольной нитью. И это при том, что он был немного глуховат, да, и все равно смог сделать определенные открытие. Но перед этим он изобрел записывающее устройство, патент на электрическую машину для голосования для американского конгресса. И ее запороли. Все, сказали, что она не работает, она неэффективна, нефункциональна, и она не выполнила то, что от нее ожидалось. Изобретение Эдисона убило человека. Представляете, аппарат для рентгеноскопии. Его лаборант много делал экспериментов этого рентгена на своей руке, потом она у него отнялась, вторая рука, лечение она уже не подлежало, и пришлось ампутировать, и потом человек заболел раком и умер. А потом Эдисон придумал такое, как изобретение бетонный дом. Построил завод за свои деньги, у него тоже не получилось из этого
такой вот, это не было полезным изобретением, да, и много средств он потратил своих вложенных, но он не сдавался. Поэтому я мотивирую вас, воодушевляю, чтобы вы никогда не сдавались ни с духовной точки зрения, ни с практической, ни с физической, вообще ни по каким вообще критериям никогда не сдавайтесь. И мы, как Иисус Христос, мы круче, чем Эдисон, несмотря на все его открытия, что он был лауреатом и там Нобелевской премии, и больше всего открытий, он 1093 открытия сделал, изобретения точнее. Поэтому никогда не сдавайтесь. Если получилось создать фонограф у немного глухого человека, то представляете, насколько можем мы в укрепляющем нас Иисусе Христе, который был за нас извязлен, который взял все болезни, все проклятия, все неудачи, все промахи, все грехи, для того, чтобы мы имели прямой доступ к победе, к торжеству, к исцелению, к здоровью, к процветанию. И помните, что процветание начинается здесь. Будешь здравствовать, как преуспевает твоя душа во имя Иисуса Христа. Просто принимайте это послание Божье, которое поднимает каждого человека, чтобы вы никогда не сдавались, когда смотрите на какие-то трудности. Приглашаю вас на телеграм-канал «Божьи принципы успешной жизни». И также по понедельникам в Zoom мы встречаемся в 8 часов вечера, 20:00 по украинскому времени. И мы разбираем Божий принцип успешной жизни. Я молюсь за каждого. Это нас созидает. Мы растем в вере, мы возгреваем нашу веру. И молитва согласия, молитва веры, молитва праведников, она приводит нас к таким, знаете, теплым взаимоотношениям с Иисусом Христа. И благодаря этому мы достигаем еще большего. Я благодарю за нашу семью веры. Благословляю каждого, кто смотрел этот эфир, и говорю, что вы не те люди, которые сдаются, а те люди, которые идут до конца, напролом, потому что вы во Христе. Покрытие божественное, есть депутатская недоторканность, да, неприкосновенность, а у вас божественная неприкосновенность. Никто не может вас украсть с ладоней, с рук Божьих. Ухватитесь за это послание, никогда не сдавайтесь, не смотрите назад, не скатывайтесь назад, смотрите только вперед, потому что Бог просто протягивает руку помощи и говорит: